С фильмом мы отрабатываем еще фестивали, то есть мы были на фестивале в Южной Корее, мы были на фестивале и Imaginative, мы были в Австралии на вручении премии АПСа. Это очень такая сильная была премия, и мы были на фестивале Скеп Магова, называется. Да? Но заявок очень много у нас где-то порядка 7-8 заявок есть от фестивалей, от различных, и вот мы сейчас просто ищем, где мы будем участвовать. Но мы хотим выезжать, потому что у нас основная задача сейчас, чем больше фестивалей, тем для нас лучше. Потому что фильм-то мы сняли на свои средства, то есть фильм этот из маленькой деревни, из Амги, из Якутии, да, и вот нам надо сейчас, наша задача себя показывать, то, что вот мы такие есть, чтобы, если будут следующие проекты, и вообще, чтобы для развития якутского кино, нам надо все-таки выезжать на фестивале вот такого уровня, различного уровня. Я думаю, это будет и для нас важно, и для всей республики, наверное. Когда мы снимали фильм, то у меня была задача просто выйти в республиканский прокат и как бы на этом остановиться. Но в то время, когда мы организовали премьеру, на премьеру пришли журналисты, люди, да, и было решено то, что все-таки этот фильм надо двигать дальше на фестивале, да, и вот мы начали отрабатывать заявки. А фильм, я думаю, вот это удивительно тоже, то, что фильм стал интересен всем. Потому что мы, когда выезжаем на фестивале, там люди с других вообще районов, да, то с других уголков земли, и они фильм понимают, самое главное. То есть, вот, скорее всего, нам удалось сделать фильм не какой-то вот ограниченный для этой истории, какая-то общая получилась, да. Все плакали на фильме, все как-то вот, у всех была какая-то реакция, да. То есть мы рассказали о вещах, которые есть не только у нас, а у всех людей. Фильм не окупился, к сожалению, потому что это, скорее всего, была наша ошибка, потому что если бы мы знали то, что мы будем отрабатывать фестивали, и то, что у нас будет вот такой успех фестивальный, то мы бы изначально съездили бы на фестивале, а потом уже вышли в прокат. Но в то время была обстановка другая, нам надо было просто, мы закончили фильм, нам надо было выйти просто в прокат, потому что там были сроки ограниченные. Но фильм не окупился, но тем не менее фильм окупился вот этим успехом, я думаю. И это, я думаю, хорошо. Проекты есть, есть уже готовый сценарий, есть уже команда и сроки. И, в принципе, если получится, то мы этот фильм начнем буквально вот в этом году. То есть буквально осенью этого года. Пока я точно не буду говорить, вот так вот расписывать, про что будет фильм, потому что вот когда время придет, вот я тогда буду рассказывать о нем. Но, конечно, сейчас у нас стоит вопрос опять с финансированием, то есть это как все будет происходить, пока неизвестно. Пока мы решаем вопросы насчет финансирования, насчет организации и так далее. Но фильм будет, могу сказать то, что фильм будет тоже на очень интересную тему. И, скорее всего, мы фильм будем снимать на русском языке, чтобы изначально выходить в российский прокат. Пока договоренности нет, это пока все на уровне нашей организации, да. Вот, то есть мы самостоятельно сейчас это все готовим. Но просто мое понимание, то, что надо все-таки сделать фильм на русском языке, чтобы был выход на русского зрителя, то есть на зрителя России, а не ограниченной республики. А не хотите сделать как там режиссер фильма «24 снега», то есть там заявиться сначала на ММКФ или типа того, что-нибудь? Ну вот об этом я говорил, то, что сперва надо отрабатывать фестивали, да, а потом уже как бы взять вот эти все, какой-то объем таких вот фестивалей, да, и потом уже уходить. Ну, возможно, просто это опять-таки же сроки. Если будет, например, если мы будем отрабатывать с бюджетом, то есть это, если будут какие-то спонсоры, инвесторы, да, у них будут какие-то определенные сроки стоять. И это как бы сложно.
Хотя мы делаем все-таки фильм авторский, то есть я вот и вот этот фильм снял авторский, и все-таки я хочу идти, то есть я хочу снимать авторское кино, но хотелось бы еще и зарабатывать этим как-то. Я работаю в школе, Чапчелганская средняя общеобразовательная школа называется. До этого я работал в разных школах, да, то есть я работал учителем, психологом и так далее. То есть у меня такое вот специальное образование. У меня был клуб из школьников, и мы занимались всем подряд. То есть какая-то организация такая была общественная. Мы играли в КВН, проводили какие-то вечеринки. Вот у нас был один период, когда мы работали в этом здании с этим клубом подростковым. И в один момент мы начали снимать какие-то ролики свои. То есть мы какие-то клипы снимали на минуту, музыкальные клипы, смешные какие-то фильмы любительские снимали. В итоге мы отсняли где-то фильмов 20 вот таких, ну, коротких. Но это все уровень любительский был. То есть мы снимали и показывали здесь на экране. Тут раньше был такой простой экран, то есть брали какой-то этот проектор, ставили и показывали нашим жителям Амги. Но все это шло как воспитательная работа у меня. А в итоге я все-таки решил то, что надо, вот если есть опыт какой-то, интерес, чтобы делать фильмы, вот я решил то, что все-таки от школьников надо отойти и сделать самостоятельный фильм уже с таким, чтобы были специалисты. Поэтому я написал сценарий уже на такую интересную тему про жизнь села, про стариков, про алкоголизм. Такой вот очень интересную тему. И я пригласил специалистов из Якутска, и мы сняли фильм. То есть получается так. То есть у меня все шло потихоньку. То есть сперва ролики пошли, потом какие-то вот клипы, и потом в итоге вот снял фильм.